Всем привет, дорогие друзья! ИМ Катовица завершился чуть быстрее, чем нам бы того хотелось, однако мы хотим держать вас в курсе, именно поэтому мы сняли этот влог. Здесь мы поболтали с Бумычем и Блейдом, а также подсняли ту самую игру против Гамбит, поэтому всем приятного просмотра и поехали! Наша команда — это сложный механизм. Каждая деталь должна быть совершенна. Нам нужна моментальная реакция, идеальная коммуникация и точность в каждом движении. Это и есть секрет победы. Наш график выглядит приблизительно так, что мы просыпаемся около 11 или 12, по-разному некоторые дни бывает, и тренируемся до 9-10, после этого индивидуальные тренировки у каждого игрока. Но время, проведенное дома, не знаю, есть как и минусы, так и плюсы. Очень соскучился по лану, в принципе, по путешествиям. Плюсы то, что чаще видишь родных, близких и как-то, не знаю, находишься с семьей. Но могу сказать, что тяжело, потому что были депрессивные вообще у меня моменты, когда просто хочется уже увидеть команду, не знаю, куда-то улететь в другую страну, там посетить турниры, увидеть других игроков. И очень, обидно, что корона так долго продлилась и нету турниров, так что очень хочется уже на лан. Есть и плюсы, и минусы у каждого человека, я думаю, сидящего дома долгое время. Андрей, привет! Рада тебя слышать в данной ситуации. Мы с тобой давненько не болтали. Расскажи, как вообще жизнь после победы на Бласте складывается для вас? Как вы этот период проходите? Победа на Бласте чуть забылась уже, потому что мы находимся в потоке этого турнира, Катовицы. И вот именно период после Бласта можно было смаковать, да, там каждый день, переосмысливать все, это событие в целом. Но сейчас уже турнир, и вообще забылась победа на Бласте, если честно. Ты сразу попадаешь в этот вихрь, и новые какие-то разочарования в турнире от других команд, кто-то кого-то удивил, какие-то андердоги выиграли, и ты попадаешь в этот вихрь постоянно, и полностью забывается вся победа, и ты уже вообще начинаешь появляться другие мысли совершенно. То, что мы упали на вторую строчку, это не сильно как-то влияет для нас, потому что мы понимаем, что этот рейтинг, он берется за определенный срок, то есть там за 3-4 месяца, и очки даются за турнир, который уже там проходили 4 месяца назад, 3 месяца назад, и мы понимаем, что если мы будем выигрывать там все турниры, то мы станем все-таки топ-1 рейтинга. То, что Астралис там стали сейчас топ-1, мы топ-2, но для нас нету разницы, не знаю, мы на это не сильно смотрим. Если посмотреть на ваш маппул, в принципе, мы не можем найти там слабых мест. Кажется, что, помимо там пермабана Вертига, кажется, что абсолютно любая карта сейчас вам по плечу, и неизвестно, что вообще с вами командам играть. Расскажи, делали ли вы акцент как раз на том, чтобы сделать ваш маппул идеальным, и чтобы не было к чему придраться, или это как-то натуральным образом получилось? Мы делали на это акцент, мы это делаем на это акцент постоянно. Невозможно играть все 6 карт одинаково хорошо, потому что это в принципе невозможно. Даже если ты играешь, не знаю, по 8 браков в день, что уже неэффективно, ты все равно успеваешь наиграть там 5 браков к самому дню турнира. Но так ты у тебя есть там 3-4 карты, и так у других соперников также. Ты можешь сильно карту тренировать, а она будет в форме, потом ты уже и не смысла тренировать, а тренируешь другую. Та чуть-чуть забывается, но на турнире-то уже команда думает, что та карта у тебя была сильная, да, например, и уже не пикает, но вдруг, если карта появляется в пуле, и если команда противника тренировала эту карту, то у тебя могут быть трудности. Я не сказал бы, что у нас сейчас идеальный маппул, потому что я же привел пример, мы проиграли свою карту Мибрам в Бласте, в группе именно, этого нового сезона, и Фейзам проиграли свою карту. В СВП проиграли первую сторону 1-4 ДС-2, то есть 4-11, выиграли 12-0. Тут тоже это не говорит о том, что у нас идеальный маппул, и командам нужно бояться нас и так далее. То есть все и так, все на ладони, это видно сопернику. Поэтому мы сами это понимаем, что у нас не все идеально. И после такого крупного турнира ты обычно чуть-чуть все-таки сбавляешь. Мы делали все возможное, чтобы этого не случилось в Катовице, чтобы ты выигрываешь, ты все-таки хочешь выигрывать дальше не так сильно, как те, кто проигрывает. Вот. Ну да. Не 0 ты вообще не такое, что вообще не хочешь. Там у нас это может быть 90%, а у тех других команд по 100%. И они чуть-чуть будут мотивированы больше, чем мы. В нынешних реалиях, я думаю, лучшая команда — это которая показывает стабильный результат. И я думаю, что доходит до финалов и чаще всего их выигрывает. Я думаю, что это самый главный фактор вообще лучшей команды на данный момент.
все-таки вы последнее время выигрывали у Ликвидов. Это, в принципе, такой для вас соперник, с которым вы часто сталкиваетесь. Те же котировки на этот матч говорили о том, что вы явные фавориты. Что произошло в матче с Liquid? Расскажи. Ну, команда, которая постоянно проигрывает, она получает все-таки больше знаний, она делает больше выводов. Больше анализирует, да, именно ошибки, чем победители. Да, и когда за счет того, что они анализируют больше ошибок, они больше как бы углубляются в причину поражения и получают больше знаний в итоге. Это как бы не причина, но это просто как фактор того, что даже если мы, то, что мы выигрывали, то есть не аргумент, я в этом плане говорю. Но конкретно с Liquid однозначно мы не смогли показать свою лучшую игру, потому что мы разбирали тот же Overpass, и количество ошибок было просто колоссальное. Тех ошибок, которые обычно не случаются в важных матчах. То есть это было больше похоже первой стороны на какой-то праг, то есть мы как будто играли по ЦВ, и реакции наших игроков, уровень коммуникации, он соответствовал именно по ЦВ. Вот. Но при этом мы осознавали, что да, этот матч не за вылет, да, мы уже в плей-оффе, и мы знали, что нам нужно постараться сделать так, как будто бы мы играем на вылет. То есть мы настраивались на этот матч, как будто мы сейчас если проиграем, то вылетим с турнира. Но все равно психология разве так работает? Ты же прекрасно понимаешь, что ты себе не внушишь, все равно ты знаешь правду. Матч вроде, был достаточно поздно, в 9 часов он, да, начался по Киеву, если я не ошибаюсь, да, то есть это с этим тоже связано, да? Не внушишь 100%, в этом вся и суть, это оттачивать, то есть тренировать свой майндсет, настраивать именно вот таким образом, как ты хочешь, чтобы он так и был настроен. То, что он начался матч поздно, это сказалось в какой-то мере, потому что у нас все-таки в Москве +2 часа идет этот сет. И для ребят, которые были на буткемпе, были в Москве, да, им это давалось труднее. Мы не тренируемся в такое время, но ребята играют в FPL регулярно. То есть с точки зрения именно 5 на 5 коммуникации, да, там непривычно. Вот мы стараемся на праках делать так, чтобы игроки старались выкладываться, показывать свой пик. Учились, тренировались показывать свой пик концентрации, активности мозговой и так далее. И, конечно же, мы не тренировали пока еще пик активности в 21 сет, то есть 22. В любом случае, в разных условиях, поэтому тут нельзя про это говорить. Потом мы вернулись в игру на Дасте. Да, хорошо. Что же тогда на решающей произошло? Что там? Были проблемы вовлеченности. Вот вовлеченности в саму карту, вот именно вот по мете карты, да, того, что мы приготовили, как мы хотим соперника обыграть, чем мы хотим его обыграть. То есть все-таки этот фактор того, что мы, скорее всего, проиграем и не вылетим, он сказывается именно психологически, потому что игроки не показывали свои лучшие решения в ситуациях, не показывали свои сразу типа вот стартовые лучшие ответы на то, что они видели в прошлом раунде. То есть какие-то вот, когда ты хочешь очень выиграть, ты генерируешь очень эффективные идеи, твои самые лучшие. Не было стресса, который является вот этим бензином для таких Хоть эмоций. и мы пытались подбадривать и говорить, типа, ребята, типа, нам нужно, типа, этот матч выиграть, все равно, типа, думайте, что мы играем на вылет, но оно как-то все равно срабатывает. Но в любом случае, Liquid играли в таких же условиях, они тоже этот матч играли не на вылет. Насколько я слышал, то они очень хотели нас трик сбить в целом и отомстить, то есть какая-то мотивация у них все-таки была. Подъем СНГ команд, честно, он произошел очень резко. Я, честно, не знаю, с чем это связано, но я знаю, что, в принципе, очень много СНГ игроков, в принципе, сейчас играют в FPL, и все очень много играют, мне кажется, и это связано с тем, что все сейчас уделяют время много игре, и действительно много играют, много тренируются. И Spirit в прошлом году еще тоже там выходили, по-моему, на ESL Pro Лигу и показывали неплохие результаты с хорошими командами. Gambit все потихонечку поднимали со ступенек, так, то есть там тир-3, тир-2 очень мало игр проигрывали и как-то стабилизировали свою игру, к ним пришел Hobbit. Virtus.pro, как бы они всегда могли напрягать хорошие коллективы и показывать хорошую игру, то есть не знаю, это как-то произошло так, что просто все команды собрались на одном турнире и на таком хайпе, на моральных, волевых, как бы все хотели показать результат крупного турнира, и всем получилось выйти в плей-офф. Я думаю, что такое точно не случилось бы на лане. Лан и онлайн — это вообще разные вещи абсолютно. То есть все об этом забыли, но на лане игроки проявляют себя по-другому. То есть это вообще другая игра. Об этом забывают, потому что эра онлайна, она реально затянулась, и уже как будто бы это норма. Вот. А в том плане, что в онлайне мы смогли, как СНГ, пройти вчетвером, это серьезное достижение, мне кажется, и показывает то, что СНГ регион очень сильно развивается и растет, и у него огромные перспективы. Команды, которые добились этого, они, видимо, живут этим. Они как бы понимают, что вкладывают все свои силы в это, и они получают ответ, но получают в итоге
результат за свою кропотливую работу. Очень много команд сейчас не в лучшей форме. Это по факту. То есть возьмем Маус, замены, там все сырое. Да, Команду вообще у можно многих просто- команд замены, да. Да, команду можно просто переезжать там своими наработками, и они не будут понимать, что не будут успевать реагировать на все, что происходит на карте. И тем более, что наши команды, те, которые пробились, у них это все уже есть. Они уже не первый год играют в онлайне, и составы у многих костяк уже сыгранный. Вот про Vitality я сказал, то, что у них там проблемы какие-то внутри состава. Хоть Apex вернулся, он не играл, они как-то все-таки выглядят не целостной командой. Ну хорошо, как тебе Астралис против Spirit? В комплекте только вернулись с Poison, они удивили всех на этом турнире, на Бласте, потом они показали именно эту свежую кровь, которая бывает, когда игрок возвращается, и все на одной волне, все приподнятое состояние духа. Медовый месяц, как говорят. Да, как говорят. Да, потом они чуть-чуть подсдали, и вот как бы сразу их охладили на другом турнире, где команды еще больше хотят выигрывать, чем они. Фурия, хоть и заменена, но пробилась довольно-таки далеко, да, и они удивили меня, если честно. OG испытывают трудности, НИП с какой-то заменой тоже как-то тоже условный ханимун как-то удивили, блеснули на Бласте. Очень плохо, реально плохо сыграли на Катовице, и это видно. G2 в целом команда, когда мы с ними играем, мне кажется, у них все не клеится, и там грядет замена. Все-таки есть несколько факторов. Не только тот факт, что мы просто развиваемся, и мы круто играем в СНГ, но еще и то, что остальные FaZe тоже, FaZe с новым игроком. Много команд, они сейчас не настолько устойчивы, как устойчивы СНГ. Spirit у них, да, костяк, очень мощный, именно костяк. Вот основные винтики механизма работают. Они принесли еще более сильный винтик, и он как бы встал на свое место, Декстер, да? В других командах там был свой сбой. То есть я считаю, что все-таки были некоторые факторы, которые повлияли на то, что наши команды так легко пробились. Матч со Spirit, на самом деле, и Астралис. Это было интересное событие. Да, И вот это был самый яркий такой, наверное, момент. Третья карта всех удивила, но я пересматривал вкратце этот матч, переставили нереальный, кураж, и они этот поток единый словили, как команда, и не отпускали, как бы, Астралис. Они были все время на шаг впереди, у них генерировались очень классные, эффективные идеи, они постоянно пытались удивлять, реагировать максимально быстро на любое событие, которое делает Астралис. В то же время Астралис играла матч, опять же, не за вылет, и точно могу сказать, что они не показали свой максимум. Вот, это факт. Я думаю, Spirit сами это понимают, но, несмотря на это, достижение, обыграть с Астралис 15-0, это о чем-то тоже говорит, то есть команда в хорошей форме. Может быть, в последнее время они показывают такой результат, можно сказать, что они Team Spirit проиграли 16-1 и так далее, но все-таки не стоит забывать, кто эти люди. Они выиграли очень много чемпионатов мира, очень много турниров, и мне кажется, в нужный момент, если они соберутся, если брать оптимальную форму, допустим, Астралис и Liquid, то я думаю, Астралис больше шансов играть вообще СНГ команды, да и не только. Пит, кстати, как ты оцениваешь его игру, как он переживает поражение на официалках? Как ты вообще оцениваешь его форму? Я думаю, Валерии надо учиться в нужный момент показывать именно свой пик активности. Он же выходит на одну карту какую-то, он может сидеть, смотреть первую карту, вторую карту, может переживать, у него могут быть разные мысли. Он воспринимает эту ситуацию как зритель и не абстрагироваться от этого никак. А это очень важно. Ему нужно выйти со свежими мыслями и не переживать, что вот на нем сейчас третья карта. Да вообще в целом, когда смотришь первую и вторую карту, ты много энергии тратишь, как зритель. Да, я только хотела сказать, наверное, просто не нужно смотреть матчи. Просто тебе нужно зайти на одну карту, отыграть на своем максимуме. Насколько он эмоциональный игрок, насколько тяжело, может быть, он винит себя или что-то вот такие, знаешь, неправильные мысли проскакивают у него в голове. И как ты вообще оцениваешь его прогресс? Потому что праки праками, но официалки дают в 2 раза больше опыта. На браках бывает часто, он говорит, надо было так сыграть, надо было так сыграть. Анализирующий, да, рефлексирующий. Да. В принципе, наверное, да. Но из того, что я заметил, на карте Инферно он начал как мы начали играть Overpass. А нам нужно, чтобы он тренировал, что он выходит, как будто бы он показывает свой пик сразу с первого раунда. И это главная сила, которую мы хотим использовать, шестого игрока, вот именно для этого. Именно на Инферно чувствовалось, что он как-то чуть-чуть энергию утратил. И как-то мыслит чуть-чуть медленнее. Да, и принимать решения не так уверенно. Вот. А его прогресс, он есть, просто мы же играем только одну карту. Получается, ты играешь из 5-6 карт, на браках он играет только одну. То есть, опять же, он мало получает практики. Официальные матчи тоже. 2 матча мы сыграли, он даже не сыграл.
Ему однозначно, это игрок молодой, ему нужно точно получать опыт. А поэтому про прогресс сейчас рано говорить, потому что он мало очень играет. Но он есть, это прогресс. Но он медленный, потому что он мало играет. В любом случае, да, еще не так много времени прошло. Его поддерживает комьюнити, и мы в том числе. Вид красавчик, будем желать ему удачи. Так, ну что ж, мы идем по плану. Дискас прошел. Перерывчик между дискасом и настройкой прошел. Сейчас настройка, тинток, потом небольшой брейк, сразу вармап. И потом уже игра сразу начинается. Ты понял, ты выигрываешь против одного бота, добавляют еще одно. И против двоих. Да, потом только 3 против 4 в начале. Максимум мы, 4 раза выиграли. Краткая аналитика матча с Гамбит. Это СНГ команда, это будет интересный матч. И я думаю, что очень интересно будет, потому что мы баним их, можно сказать, одну из лучших карт, так все говорят. И они банят нашу одну из лучших карт. Это будут боевые 3 карты, на которых будет интересно на что посмотреть. Если брать статистику Ширы, там, что он лучше, честно, я никогда про это не думаю. И, не знаю, мне, наоборот, интереснее играть против людей, которые там сейчас на хайпе. Флешка, Банан. бегут банан. Банан топает. Я ушел. Два. Найс. Еще 2. Хорош, Хорош, Кирюх. Банан кепку, банан Керемка кепку. не видно. Длина. Как они взял? Не тушили пода, аккуратно под два. Прям по центру. Контролю футбомбу. У меня есть флеш. Флеш слева. Монстр может бежать. Крыс между. Я флеш дал монстрове. Я даю молик, дашь флеш? Да, давай. Алексон не вышел бан. Он уже здесь. Гамбит, мы с ними играли тоже как бы последние разы, тогда еще не было, по-моему, Абая. Когда мы в хорошей форме, нам такие матчи даются легко. Ну, то есть мы вот входим на матч, показываем свой максимум. На РМРах трудно давались СНГ команды. Этот турнир крупный, и мне самому интересно, как мы справимся именно с этой синдромом СНГ, но на крупном турнире. Гамбит заряжены, однозначно, они, думаю, ни в коем случае нас не боятся, и они верят в свою победу. Yeah. I'm about to make a declaration. Gather round, ain't no room for segregation. What I found is the truth is medication. Stand my ground when I think I hesitate. Вен. White Jesus came through, this some bad in the hood. White Jesus say great, but he Красный, минус 50 под... Видишь? then enslaved us. Then they turn around and said that Найс! Хорош! white Jesus got it popping on the gram. Couple bands on the chain of a man. 2 было сайт там. Jesus ain't gonna like my next statement. That white Jesus that you worship is a racist. I got enemies already, I can face some. If you're telling me that I'm ОП убил, давай, гоу. Флеш дай! Молик, ждите. Да, флеш. На собаке. Son and Holy Ghost, I can hear it now like he getting close. We should cut him down, never let him go. But I done been around. Хорош! Красава. Хорош. Найс. Другу дал молик. Камера, Дэн. Камера, тип. Вы расставляете для себя какие-то цели максимум, что вот эти турниры для нас являются самыми важными. Все остальные, возможно, там и тир-2 для нас. Например, Саня, вроде как, он, по-моему, выкладывается как бы на все матчи, какой бы турнир не был и так далее. Но благодаря тому, что онлайн как бы сливается в одну длинную линию, нужно турниры разделять по статусу все равно для себя, потому что ты не можешь отыгрывать каждый турнир на максимум. Этого не делает ни одна команда, то есть, имеется подряд. Но тебе трудно показать максимум на каждом из них. Ты все равно ментально ставишь себе цель, этот турнир выиграть, ты его выигрываешь, и чуть-чуть твоя мотивация как бы уже удовлетворена тем, что ты добился своей цели. И в итоге следующая цель, она как бы чем отличается от той, что была до этого, это же онлайн.
И надо научиться все-таки эту грань четко ставить. Подчеркивать, да. Например, самые крупные для нас являются самыми главными. То есть, например, в этом году это вот был Blast, Катовица, Кёльн, и, скорее всего, следующий Blast и Мажор. То есть их 5. То есть это самый крупный турнир. Они собирают все сильные команды. Они сами по себе статусные турниры. И поэтому они для нас более важные. Трудности, которые мы испытываем, однозначно РМР, потому что он не вписывается изначально даже в концепцию нашу подготовки. У нас изначально было все как бы выстроено таким образом, что ESL и Blast забивают очень сильно весь график. И нам нужно с ними чуть-чуть разобраться, чтобы было время делать ресет перед каждым турниром, потом снова ресет подготовку, с новыми какими-то идеями подходить, с новыми наработками, чтобы тебя не могли читать, и ты показывал свой максимум каждый турнир. Вот. А РМР вписался в том году настолько странно, что он полностью изменил весь график. У нас не было вот этих ментальных ресетов, физических, чтобы игрок просто отдохнул, потом, чтобы подготовиться по-новому Да-да-да, как раз к турниру. в конце прошлого года, по всей видимости. И они закрыли все эти дырки, где мы должны были как бы обновлять свою как бы мету, обновлять свою мотивацию и так далее. Вот. И каким будет в этом году РМР, куда его впихнуть, я тоже не знаю. Если будет пространство, чтобы его вставить таким образом в графике, чтобы мы успели подготовиться, будет отлично, потому что в этом году именно этот РМР однозначно важен, потому что мажор двойной, и нам туда нужно проходить. То есть как бы нет никакого слота, все, тут есть очки, 600 очков. У вас хотя бы сохранились очки достаточно. Но все равно, как бы тут уже у нас нет вариантов как бы думать, что этот турнир не важный, потому что тогда нам говорили, что очки какие-то, но куда непонятно. Здесь понятно, куда эти очки идут. Поэтому мы будем максимально вкладываться... В самую высокую стадию. Да. Чудо случается. Ну вот и все. Спасибо, друзья, за просмотр этого видео. Впереди у ребят еще очень много важных турниров. EPL стартует совсем скоро, поэтому нам очень нужна ваша поддержка. Подписывайтесь на канал Navi CSGO, ставьте лайк, пишите ваш приятный комментарий внизу. И всем пока!